Всем привет! Стоп, не так. Йоу, Факаликитос, с вами Янгу, и так как нас на канале уже более 1 миллиона подписчиков, то я решил рассказать вам о своей жизни. Это Draw My Life, что в переводе с английского означает «нарисуй мою жизнь». И как вы догадались, я буду рисовать историю своей жизни. Да, в свои 17 лет я повидал уже многое в жизни. В далеком царстве, в 30-м государстве. Так, стоп, это опять не то. История моей жизни начинается с маленького города, население которого всего 150 тысяч человек, под названием Краматорск. Я родился 25 октября 1998 года в 16:45. Да, я из 90-х. Родился я с весом в 3 килограмма 500 грамм и ростом 56 сантиметров. Чуть-чуть я вырос сейчас. Когда меня показали моему двоюродному брату Диме, он посмотрел и сказал: он какой-то странный, как карандаш. С тех пор около месяца меня называли Карандаш. Родители почти месяц не могли придумать мне имя. Думали назвать меня Олегом. Я? Олег? Серьезно? Но чуть позже поняли, Ян лучшее имя для меня, и оно мне нравится. Будучи маленьким, я очень любил корчить рожицы, но это и сейчас заметно. Всегда улыбался и показывал язык. Тоже сказать, сама доброта. Когда я чуть подрос, я начал говорить очень смешные фразы. Если я не понимал что-то, я спрашивал, что это. А в 3,5 года я услышал разговор дедушки и спросил у бабушки, что дедушка на работу берет алкашов. Я постоянно выдавал какие-то смешные фразочки. Можно даже составить какой-то топ моих фраз. Полировочные сухари означало панировочные сухари. Быстренько, ну то есть быстренько. Сейчас раздумаю, то есть сейчас придумаю. До сих пор означало до сих пор. Я был совершенно обычным ребенком, который любил смотреть Человека-паука и все, что с ним связано. Каждый Новый год я отмечал в костюме Человека-паука, но, к сожалению, карьера супергероя у меня не сложилась. А еще я любил мобильные телефоны и мерить обувь взрослых. Да, странное увлечение. Самое большое удовольствие я получал от принятия ванны. Да-да, не удивляйтесь. Возможно, именно поэтому уже в 4 года я научился плавать, и сейчас могу смело сказать, что вода — это моя стихия. Вы спросите, почему? Да потому что я очень много времени проводил с бабушкой и дедушкой на даче, где постоянно плавал в реке. Кстати, по поводу дачи. Однажды на дачу приехали мои двоюродные братья, Леша и Дима. Я сразу же сказал дедушке: дедушка, увези Алешу и Диму с дачи, они здесь командовать хотят. А нафига мне это надо? Вот такой вот я командир. Я хотел делать только то, что нужно мне, и пытался заставить делать это всех. Наверное, как и каждый ребенок, я сопротивлялся и не хотел ложиться спать днем, но когда засыпал, то разбудить меня было тяжело. И как-то раз меня не могли заставить лечь спать. Едва уложили, я лег и сразу же вырубился. А когда проснулся, мне сразу сказали: видишь, а ты не хотел спать, поспал же? На что я ответил: я не спал, я просто в стену смотрел. Чуть позже на день рождения мне подарили попугая. Его звали Чопа, и однажды я сказал такую вещь маме: попугай чистый, он сам купается, он гигаоничный. Будучи в дошкольном возрасте, я ходил в садик, учился читать, ничего необычного. Как вдруг однажды я бегал вокруг родителей, просто прыгал, дурачился. Мне говорили: Ян, не бегай, упадешь. Ну и что вы думаете? Я встрял прямо лбом в камень. Эх, крови я потерял тогда немало. Да шучу, меня отвезли в больницу, зашили лоб и все, жив-здоров. Правда, этот шрам у меня остался до сих пор, или до сих пор. Да и есть у меня подозрение, что я стал видеоблогером именно из-за этого камня. Я пошел в школу в 7 лет. Как говорит папа, я был очень испуган, и каждый поход в школу был для меня мучением. В школе я всегда учился на отметке 4. Это 7-9 по 12-бальной системе. И друзей у меня почти не было в школе. Я всегда был на своей волне со своей точкой зрения, которую чаще всего не одобряли. Помимо школы я ходил на карате, капуэра, английский язык и даже на музыку. Я очень хотел научиться играть на барабанах. И вот я записался на занятия, купил барабанные палочки, позанимался 2 раза и по пути домой выронил барабанную палочку в канализацию. На этом мои занятия музыкой прекратились. Я очень люблю животных и всегда просил родителей завести животного. Кого у меня только не было. И попугай, даже 2 попугая, черепаха, большие улитки, которых я хотел разводить и продавать. Бизнесмен. Но, пожалуй, самое странное животное, которое у меня было, это шиншилла. Его звали Челси. Я сам не понимаю, что это за имя такое. Эта шиншилла была необычна тем, что днем она спала, а ночью бесилась. И каждую ночь она бегала по своей клетке с таким шумом, что папа ее однажды чуть не выбросил с балкона. Ни одно животное не продержалось у меня долго. Всех животных мы отдавали, но чуть позже появился кот Жулик, которого вы все знаете. У меня постоянно были какие-то увлечения, но все они были не постоянно, а лишь временно. Мне нравилось учиться чему-то новому. Я быстро загорался, а потом мне это надоедало. Я катался на велосипеде BMX, пытаясь сделать трюки на ролике, на скейте и даже на джамперах. Это такие ходули, которые прикрепляются к ногам и можно высоко прыгать. Также большое внимание мои родители уделяли спорту. Я играл и в большой теннис, и в хоккей, и настольный теннис, катался на лыжах. В общем, спасибо родителям за это. Пока я писал эту историю, я вспомнил то, что у меня был интерес к съемке видео с малых лет. Я часто пытался сделать мультики из своих игрушек, делая серии фотографий. А как-то раз на даче мы решили снять страшилку и пошли в лес. Всячески накаляли обстановку, говоря на камеру, как страшно и то, что мы видим. Но я, как всегда, все испортил. Я увидел белку и своим писклявым голосом
голосом закричал: «Смотрите, белка, белка!» Да, вот так вот. В 12 лет у меня появился брат. Его зовут Иша, и вы все его знаете. Когда родители приехали с ним, я ничего не понимал и боялся, что меня перестанут любить. Но мои опасения были напрасны. Все было хорошо. Компьютер у меня появился рано, но интернета не было. И я как сейчас помню то, что у меня был старенький модем, у которого скорость медленнее мобильного интернета, около 124 килобайт в секунду. И уже тогда я пытался играть в Counter-Strike 1.6 в тайне от родителей. Мне запрещали играть в игры, а если и разрешали, то ограничили во времени игре. Тогда у многих моих одноклассников уже был интернет, но мои родители не хотели проводить интернет домой, считая его ненужным. Но нет, у мамы хакер. Тогда я начал искать решение этой проблемы, и оно оказалось очень простым. У нашего соседа был Wi-Fi роутер, да еще и без пароля. Святой человек. Тогда я начал лазить в интернете с нормальной скоростью, но продолжалось это недолго, и он поставил пароль на роутер. Я не сдавался, я пытался взломать его. Я не помню как, но спустя месяц у меня это удалось. Вот тогда-то я и познакомился с ютубом. Я смотрел разные смешные видео, которые вирусились в сети, а чуть позже я начал смотреть разных блогеров и уже сам мечтал о том, чтобы снимать, но понимал, что я слишком мал и все будут обзывать меня школоблогером. И вот, учась в 9 классе, когда в моем городе начинается война, мне и моим родителям приходится уехать из города. Я сидел целыми днями в квартире и ничего не делал, так как я был в чужом городе. Я увидел короткие видео, вайны, которые снимались на телефон и так были популярны. Я очень вдохновился и решил тоже попробовать снимать, так как для этого был нужен только телефон. И вот я снимал их, пытался что-то сделать интересное, собирал по 100 лайков, что было на то время просто огромное количество для меня. Мои друзья и одноклассники смеялись с меня, но мне было все равно. Я шел к своей цели. Чуть позже, спустя 4 месяца, я вернулся домой и горел желанием снимать видео на YouTube, но у меня не было хорошего компьютера, чтобы монтировать видео. Я сидел сутками на YouTube и смотрел разные видео, уроки монтажа и думал о том, что я хочу снимать. 25 октября мои родители подарили мне ноутбук, и я сразу снял свое первое видео. Очень долго его монтировал и выложил. Люди начали комментировать его, лайкать, и я понял то, что людям нравится, и я решил продолжать. Около 3 месяцев я снимал в тайне от родителей, боялся, что они узнают и запретят мне снимать. Я понимал, что они узнают через какое-то время о моем хобби, поэтому я поставил себе цель набрать как можно больше подписчиков за короткий промежуток времени, чтобы они поняли, что это всерьез и меня смотрят люди. Когда я набрал 50 тысяч подписчиков, я рассказал им, и они были не против, что очень обрадовало меня. С тех пор мои родители смотрят каждое мое видео. Каждый месяц на меня подписывалось все больше и больше людей. Меня начали узнавать на улице, фотографироваться со мной. Тогда я понял, что делаю все правильно. И вот спустя 1,5 года нас уже более 1 миллиона человек, а если быть точным, то уже 1,5 миллиона человек. Спасибо вам огромное за вашу поддержку, ведь именно благодаря вам я продолжил снимать видео. Ну а за эту анимацию я хочу сказать большое спасибо каналу Рейзи. Если бы не она, то это видео выглядело бы вот так вот. Подписывайтесь на ее канал, там крутые анимации, в том числе есть анимации и моих видео, поэтому обязательно посмотрите.